Как избавиться от кашля? Как правило, сухой, мучительный, приступообразный кашель сопровождает воспалительные заболевания глотки и гортани и сопровождается першением в горле, отеком, затруднением глотания. Для того, чтобы помочь себе в этом состоянии, очень эффективен массаж точки, которая находится на середине расстояния первой пястной кости, на границе между тыльной и ладонной поверхностью, вот здесь. Точка симметричная. Массаж делаем с двух сторон, 30 раз по часовой стрелке, 30 раз против часовой стрелки. И так на двух руках. Сразу будет легче, особенно если делать глоточек теплой воды. Будьте здоровы!